Всем здравствуйте. Добрый морнинг вам. Кто помнит, о чем мы говорили в прошлый раз? Это давно было, но мы о чем-то говорили. Кто помнит? Зев людской вижу, но не слышу. Ладно. Мы говорили на тему, которая называлась «Царство Божье – это…» Спасибо, дорогой. Да, мы говорили о том, что Царство Божие – это Дух Святой. Я хотел бы продолжить эту тему. Она будет немножко в другом контексте, но я буду говорить о Духе Святом. Третья личность Божества. Мы знаем, что Бог Отец, Он Творец, сила, энергия любви, создав эту планету, Он как бы физически не материализовывался на этой земле. Мы знаем, что Иисус пришел. В Нем был Бог Отец. Но Он был в теле физическом, которое назывался Иисус, людским именем. Но мы также знаем из Библии, что сила Божья, мудрость Божья, энергия Божья и любовь Божья, которая творила все на этой земле, от самого начала и до сегодняшнего дня, это третья личность Божества, Дух Святой. Это единственный из Троицы, когда Библия говорит, что хула на Него не прощается. Это единственный грех, который Бог не простит никогда. Это настолько священная часть Бога, Его Дух, Его сущность, Его личность, что никто, даже бесы, не смеют говорить кривого. Это что-то, кто-то настолько сокровенный, священный, о котором так мало проповедуется. И мне бы хотелось, чтобы мы говорили о Духе Святом. Ведь Он единственный, кто находится на земле. Он и есть Царство Божье, которое распространяется по земле. Он и есть Дух Бога. Он и есть мудрость. Он надиктовывал Слово, потому что Слово Божье Бога духовенно, Духом Божьим вложено. Он открывает нам Слово, как рему. Он свидетельствует, что мы дети Божьи. Он обличает мир в грехе, Он напоминает нам о суде. Он делает огромную работу. И некоторые вещи Бог говорил о самом себе сам, объясняя, приводя примеры и аллегории, как Он мог себя нам представить, так и описывал на земле, с учетом физических явлений, законов физики и так далее. Поэтому, чтобы понять Царство Божье, чтобы понять Бога, который двигается через Царство Божие, Дух Святой, важно понять прежде всего, как Бог сам себя характеризует. Очень часто герои Библии, они описывают Бога, а есть места, где Бог сам себя описывает. Вам интересно? Спасибо. Давайте помолимся. Господь, мы благодарим Тебя за сегодняшнюю возможность узнать о Тебе, прочувствовать Тебя, понять Тебя, пережить Тебя. И пусть это будет чуть-чуть, можно ниже микрофон. Кто там есть или ушли директора? Чуть-чуть ниже. Он такой бу-бу-бу-бу, вот как в бочке. Я молю Тебя, чтобы это было слово не от мудрствования, не от философии, но в явлении силы и духа, чтобы Ты подтверждал слова, которые звучат здесь. Во имя Иисуса. Аминь. Спасибо. Итак, первый пример. Первое воспоминание не в хронологическом порядке, в моем порядке. Очень часто у каждого человека, даже у людей Божьих, тех, кто ходит с Богом, просто у людей, есть свое представление о Боге. Оно сформировалось под влиянием культур, традиций, религий той местности, где люди живем, каких-то пословиц, высказываний.
которых очень много в каждой культуре. Они так или иначе, есть такое наследство, спадок, который пришел к нам. И они порой формируют наши ожидания, представления, какой вот Бог должен быть. Или как Он будет реагировать в тех или иных обстоятельствах. Ярчайший пример – это Илия, пророк. Человек всю свою сознательную жизнь готовится к одному событию. Он живет в пустыне, он ест дикий мед, саранчу съедобную, пьет из этого потока, джерела. Вороны его кормят, где-то лепешки воруют, ему приносят. Тяжелая жизнь, непростая. И он знает, что он предназначен для важного действия Божьего на земле. Он имеет это понимание, он имеет это откровение, и он к нему готовится. Я думаю, что где-то он внутри ожидал, что вот наступит этот день, когда Бог, которого он знает, с которым он знаком лично, все эти годы в уединении, в пустыне, в одиночестве, в проведении с Богом жизни, Назарей, который посвятил свою жизнь Богу, который отдал свою жизнь с детства Богу, он, вот люди увидят эту силу, увидят проявление Бога, и тотально все покаются. И у него было какое-то ожидание. И вот пришло время выступить ему на горе Кормил, когда 400 пророков Ваала собралось. И он, помните диалог с ними? Давайте. Чей Бог ответит, ваш или мой? Пусть огонь с неба сойдет, пусть пожрет жертву. Тот Бог истинный, Бог Израиля. И Илия настолько понимал Бога, что когда пророки Ваала, начали 450 человек, начали кричать, начали бить себя этими кольями, иголками, начали царапать, орать. «Приди, Ваалы, приди!» Илия сидел и тянул с них прикол. Кричите громче, что же? Он же, может, уснул или пошел спать, потому что у него обеденный перерыв. Может, он не слышит? Давайте. То есть он понимал Бога. Он понимал, какой Бог. Но даже в его мире ожидания Бога привели его в депрессию. Он все-таки до конца его не понимал. И вот когда явился огонь с неба, пожрал его жертву, явилось чудо, дождь, которого не было 3,5 года, пошел дождь, он набрался столько сил, Илия, он побежал быстрее колесницы, он опережал самые быстрые на тот момент, автомобиль, может быть, сейчас был. Вот он настолько был вдохновлен, воодушевлен. Но в итоге-то ничего не произошло. Его ожидания закончились. Народ не обратился к Богу, царь не покаялся, Изавель вообще объявила на него охоту. И он попал в депрессию, потому что он ожидал, но чего-то не произошло. И это важный момент, чтобы и мы не имели ложных ожиданий насчет Бога. Порой нам хочется помочь Богу, порой мы ожидаем Его действия, а Он действует по своему принципу и по своей сущности. Итак, давайте откроем диалог с Богом, который состоялся у Илии. По-моему, 3 царств, да? Я забыл, какое там царство. 19 глава, 3, по-моему. Давайте начнем с 3 царства. 3 царств, 19 глава, с 11 по 13 стих. Я читаю. «И сказал Господь, выйди и стань на горе перед лицом Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Господом. Но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра». Вы видите диалог? Это Бог сам себя ему презентует. Вот вдумайтесь, Илия ожидал, сейчас пройдет землетрясение, разрушит этот жертвенник,
Погибнут все, кто был против Бога, служил Ваалу. Сейчас сильный огонь придет и всех поубивает. Сейчас придет ветер, который повыкорчевывает эти дубравы, где они поклонялись идолам, повырывает эти жертвенники, разрушит, уничтожит, все развалит. Вот какое ожидание было. А этого не произошло. И Бог говорит ему: у тебя неверные представления обо мне. Я не в этом ветре, который ты ожидаешь, который сейчас разорвет это всю землю пополам, и горы разрушит, сокрушит все. Я не в землетрясении, которого ты хочешь нагнать на этих людей, чтобы вот им неповадно было за их грех. Вот знать будете теперь. Вот вы не служили Богу, а вот вам, а я вам говорил. Ты этого ожидаешь, но я не такой. После землетрясения огонь, но не в огне. Я в тихом веянии ветра. И в итоге чем закончился диалог? Примерно следующим. Илья, ты утратил способность слышать тихое веяние ветра. Ты услышал, ты ждал, но ты утратил способность. Почему? Эмоции захлестнули, чувства переполнили, обида, боль, несправедливость. Да я за Бога, да как вы все не понимаете, да мне открыто, да вы не слышите. А люди не слышат, не понимают, не считают то, что ты говоришь, вообще ценным. И вот много накопившихся эмоций, чувств, разочарования. Вы вдумайтесь, человек идет 40 лет, идет. Я недавно читал историю, в Америке человек поссорился с женой и решил прогуляться. Прошел 450 километров. Понимаете? До какой степени прогулялся? Вот до какой степени он был зол, что он шел и не заметил, что пришел 450 километров. То есть такой уровень стресса. И вот он шел 40 дней, Илья. Успокоился? Нет. Остановился и дальше ропчет. Ангел подкормил его, и он еще 40 дней шел. 80 дней человек в ногах переносит стресс. И в итоге он не смог, и он остановиться. У него была вот эта накопленная боль, обида. Не знаю, может просто чувство несправедливости. И Бог ему говорит, вот эту тонкую грань, способность тихого веяния, ветерок повеял, и ты почувствовал. Ты хочешь сильного ветра, ты хочешь, чтобы аж все тряслось, но я двигаюсь по земле вот так. И из-за того, что эту способность через внутреннее вот это напряжение ты утратил, ты больше не можешь. Как Бог себя здесь представил? Как Бог себя здесь характеризовал? Вы видите? Тихое веяние ветра. Это ведь физическое явление. Его можно ощутить. И Бог себя характеризует как тихое веяние ветра. Это символизм, на который Бог обращает внимание. Вы когда-нибудь, вот особенно сейчас летом, испытывали жару? Что вам больше всего хочется? Чтобы подул ветерок. Правда? Вы ощущаете, когда хотя бы немножко ветерочек дует на вас, и вы что? О, благодать! Правда? Вот это вот он тихонько повеял, он чуть-чуть изменился ветер, погода, и вы же дуй на меня. Дуй. Или вентилятор, мы под него ставим вот это тихое веяние. Правда ведь? Когда жарко, мы ищем этого ветра. Когда нам тяжело, мы хотим эту прохладу. И Библия говорит, 90-й Псалом, что живущий под кровом Всевышнего, под тенью, в теньке покоится, где тихий ветер, где прохлада. И Бог гулял по Эдемскому саду где? В прохладе дня. Если вы прочитаете оригинальный текст из иврита, то там сказано слово «прохладе дня», что Бог шел и был ощутим тихий бриз,
который двигался впереди него. Вы представляете, какое описание, что появился Бог и изменилось поведение природы. Тихий ветер подул, прохладный ветерок, здесь тихий ветерок, здесь тихий ветерок. Бог нигде не характеризуется как ту-ду-ду-ду, а вот вам всем. Ага, а я говорил. Он приходит вот так. Тихое веяние ветра, ветерочек, который тучки развеял. Мы ведь не видим ветер, правда? Кто из вас видел ветер? Ну, ураган разве что, торнадо. Покой в теньке, покой в тишине. Если мы попытаемся понять, что имел в виду Моисей в 1 главе Бытие, описывающей творение земли. Помните? Земля была безвидна и пуста, Бытие 2 стих, 1 глава. Земля была безвидна и пуста, тьма над бездной, и Дух Божий носился над водой. Вот как это описать? Ведь явно же не то, что там написано, видел Моисей. Это же какой-то процесс, земля безвидная и пуста, ничего нет, вода, и вот просто какое-то движение. Он видел энергию, он видел силу, которая двигалась. Я себе подумал, а как это могло бы выглядеть в наше время? Вы видели когда-нибудь торнадо? Оно все поднимает, оно все движет, оно все ворочает, потом оно все опускается. Вот в одном месте стояла машина, потом в другом, вот все двигается. Я думаю, нечто подобное увидел Моисей. Вот это движение в колоссальных, глобальных космических масштабах. И он это описал. Вот это носился, как ветер. Это все о Духе Святом. И он использовал здесь Моисей слово hovered. Это переводится как парил над водой. Почему я вам на это все обращаю внимание? Как вы думаете? Если вы будете читать внимательно Библию, вы увидите, как много отсылок к этому описанию Бога. Вот, например, сотворение человека, Бытие 2:7. «И создал Господь Бог человека из праха земного». И что? Вдохнул, вдунул в него, в лице, дыхание жизни. И человек начал что? Дышать. При рождении человек делает первый вдох. При смерти человек делает последний выдох. Все это время он дышит. Дыхание внутри нас. Так Бог себя описывает. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Иоанна 20:22. У меня сколько еще минут? Иоанна 20:22. Иоанна 20:22. Сказал это он, Иисус, сказал это он, дунул и говорит им: примите Дух Святой. Он дунул, дуновение жизни. Это не все, что я хочу сказать, но время есть время. Теперь давайте представим наш мир, в котором мы живем. Когда приходит человек, наполненный Духом Святым, атмосфера меняется. Знаете? Точно так же, как человек, который поел чеснока и надышал здесь, все резко почувствуют, что атмосфера-то изменилась. Он явно надышал. Точно так же, как человек, наполненный Духом, когда он приходит, он как будто бы надышал другую атмосферу, аж окна запотели. Так бывает. И вот когда мы движем и Духом Святым, вот это дыхание в нас, в разговоре, в общении, в прикосновении, атмосфера меняется. Когда мы открываем рот и о чем-то говорим, наполненный Духом Святым, мы же тоже как
дышим, провозглашаем. Атмосфера меняется. Он вдохнул. И Библия не зря постоянно сравнивает вот эти вот вещи, как вдохновение, да, слово в Библии. Потому что Слово Божье написано под вдохновением святых Божьих. Так ведь? Что сделал Дух Святой? Он как будто бы их вдохновил, вдохнул в них это желание. Это энергия и сила, которая в нас. Но Дух Святой показывает себя, описывает себя, как этот легенький ветерок, изменение в природе. Он пришел, что-то начало меняться. Помните диалог Иисуса с фарисеями, которые сказали: покажи нам знамение, что ты тот. Какой упрек он им кинул? Он сказал, что вы лицемеры. Вы можете распознавать времена года. Если вечером небо красное, то вы говорите: завтра хорошая погода. Но вы не можете почувствовать и определить, что изменилось. Что? Изменил ветер. Знаете, вот в Мэри Поппинс ветер подул. Какой там был у нее был ветер? А? Да, именно он. Вот Иисус им на то же закинул. Вы разбираетесь в природе, у вас много знаний. Вы даже понимаете, что небо красное, погода хорошая будет, что солнышко будет. Но вы не чувствуете изменения. Изменения сезонов погоды не физической, а Божьей. Вы не ощущаете ветер перемен. Я здесь. Я уже здесь дышу Духом Божьим. Вы этого не можете понять. Вы не чувствительны к Божьему Духу. Вот на что сделал акцент Иисус. Он не просто им сказал: вы не понимаете в знамениях ничего. Нет. Он сказал: вы не чувствительны к вот этому тонкому изменению, которое началось. Вы не чувствительны к Духу Святому. Вы умные? Да. Вы грамотные, вы начитанные, у вас голова домсовета, вы разбираетесь в физике, вы разбираетесь в законах природы, вы можете прогнозировать, предсказывать, анализировать, но главного, что вы не можете, вы не чувствуете. Вот этот легкий бриз подул, перемены начались, Дух Святой дышит, ветерок подул, скоро погода изменится. Скоро что-то будет происходить. Вы видите, как Бог себя характеризует? И везде один и тот же акцент на чувствительность к Духу Святому. Как ветер. Я что-то чувствую. Я не вижу еще. Мы же ветра не видим. Но я чувствую. Я чувствую его присутствие. Я чувствую его дыхание. Я чувствую его ветер. Что-то будет, что-то начинается. Вот на что акценты постоянно в Библии. Бог такой. Он будет приходить и тихонько свидетельствовать. Да, Бог также и в 10 заповедях, в 10 казнях. Это сила Вселенной. А столб огненный, столб огнечный. Он в потопе вода, которая все затопила. Он в Армагеддоне суд и камни с неба. Но это все, если вы внимательно читаете Библию, относится к непокорным, которые не захотели каяться, которые не захотели слушать, которые не захотели принимать, которые активно или пассивно-агрессивно, но выступали против Бога. Это то, что их постигло, как обратная сторона Бога – гнев. Но Он не хочет себя в Библии позиционировать как гнев. Он позиционирует себя как любовь. Родители, ваши дети иногда чудят, и вы же на них иногда гневаетесь, давайте честно. Мы же гневаемся на детей, бывает такое. Но ведь не это наша основная сущность. Что больше всего в нас? Мы их любим.
Мы любим. Иногда они, конечно, вызывают на гнев, но мы бы не хотели, чтобы дети нас помнили как гневливых, строгих, злых и сердитых. Потому что мы по большей-то степени движимы любовью. И Бог также. Он, вот это и есть любовь. Но тем людям, которые не хотят, открыто не хотят и бунтуют против Его силы, любви и заповедей, Он гневается. Но для тех, кто принял Его, для тех, кто ходит с Ним, Он говорит, я вот эта легкость, нежность, доброта, милосердие, кротость, любовь. Вот я такой. Я такой. Как нам быть такими? Вопрос. Как вы считаете, можем ли мы быть такими? Стать такими? Чувствительными, любящими. Несмотря на боль и зло, сохранить человеческое сердце. Я видел сон вознесения церкви. И Бог поднимал людей и уносил. А некоторых Он попытался и не смог. Он попытался оторвать от земли человека и не смог. И оставил его, и пошел дальше. И это было как ветер, который поднялся над землей, и он просто так, вот как легкие улетали. Тяжелые, обремененные, приклеенные, привязанные к земле, к греху, к обидам, к болям, к ненависти, разочарованию, несправедливости, огорчению, насилию, внутренним ранам и болезням. Они были тяжелые, они были обремененные и грехом, и болью. И они не смогли оторваться от этой земли, потому что приросли в свои обиды, приросли в свою боль, приросли в свою греховность, и они просто не смогли. Те, кто были легкие, не обремененные, их мысли не были в этой боли, их чувства не были во грехе, они просто где-то растворенные в Боге, жили с Ним, ходили с Ним, Он их легко как-то. И они туда, вот на ветру, в облака все, а остальные остались. Я вспомнил историю про жену Лота. Она настолько была вросла вот в Содом, она не смогла уйти из Содома. Она не смогла уйти из этого мира. И вот легкость, о которой говорит Библия, она присуща детям Божьим, которые живут с Богом, которые способны настроить свою внутреннюю температуру на Божий лад, на Божью FM-станцию, которые чувствительны к Его переменам. Но для этого, друзья, нужно сделать великую работу с мозгами, о том, о чем мы думаем. Павел в Римлянам 1 главе пишет, они не заботились иметь Бога в разуме, и предал их Бог постыдному делам, превратному уму, всяким непотребствам и греху. Друзья мои, недостаточно иметь Бога в душе. Нужно заботиться и иметь Его в разуме. Понимаете, вот эта отмазка «я имею Бога в душе», она не прокатывает. Мы все в душе знаем о Боге. Даже бесы веруют и трепещут. И мы знаем, что Бог есть. Но когда мы имеем в разуме Его Слово, когда мы обновляемся посредством Его Слова, омываемся, очищаемся, мы смываем себе тяжесть этой грязи, этой боли, и мы легкие, мы как будто бы движимы вот этим ветром, Духом Святым. Он говорит, иди сюда, и ты такой раз, и тебя понесло в Божьем присутствии. Стой. И ты стоишь. Водимые Духом Святым. Я увидел видение когда-то. Гора Серпантин. И местописание прям звучало, что пути праведников вверх, дабы избежать преисподней внизу.
И я увидел тьма. Во-первых, гора вся во тьме, потому что мир лежит во зле и во тьме. Тьма. И поэтому по этой горе идет серпантин. И я иду, и единственное место, которое освещено, это каждый ступам. Вот я ступаю на землю, и каждый мой шаг – это свет. Почему? Потому что Слово – светильник ноге моей. И свет я вижу только вот в пределах моего шага. И вижу, что передо мной идет Дух Святой. Вот поскольку я по Слову живу, Слово вижу, я вот так ступаю за Ним в мире, который лежит во тьме. И я вижу, что передо мной идет Дух Святой, и я вот так вот шаг, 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 и иду по этой горе вверх, дабы избежать преисподней внизу. И вдруг я вижу, Дух Святой остановился. И я раз, и остановился. А знаете, это какое желание? Я же уже понял принцип, я же могу и сам, в принципе, идти. А там обрыв, а он остановился. Потом он раз и ускорился, я так хлоп, и ускорился. А как же, надо бежать. Вот что такое водительство Духом Святым. Мы думаем, что мы знаем, но вот ты легкий настолько, что ты можешь в Его волне, в Его движении, в Его потоке быть. Надо идти, ты идешь. Надо стоять, ты стоишь. Это водительство Духом Святым. Это чувство присутствия и шепота голоса Божьего. Енох ходил с Богом. Он ходил. Понимаете? То есть вот это вот состояние быть в Его потоке, что ты растворяешься в нем. И я полагаю, что последнее время оно будет от нас вымагати. Требовать. Я постепенно уже думаю по-украински. Мы уйдем из этого зала, я буду вам на украинском проповедовать. Я вже сказав. Ми закінчуємо це. Межу таку. І почнемо. I can, I do. Водительство Духом Святым. Итак, друзья мои, что я вас попрошу? Я хочу, чтобы мы с вами помолились. Деяния 2:2. Последнее местописание, и мы молимся. Деяния 2:2. Есть? Читаем. И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. 3 стих. И явились им разделяющие языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них. 4 стих. И исполнились все Духа Святого. И начали говорить на иных языках, как Дух давал провещать. Здесь физическое явление. Ветер подул. Ветер перемен. Сойдет на вас Дух Святой, и вы примете силу, говорил Иисус. Вот, Дух Святой. И я хочу, чтобы мы сейчас молились, и чтобы эта сила быть послушным, чтобы эта сила быть легким к Божьему пониманию, не обремененным болями, разочарованием, грехом, чтобы вот это водительство Духом Святым, это и есть наша сила. Наша сила, когда мы можем услышать тихое веяние ветра, и мы можем понять, все, Бог шепчет, Он вдохновляет, я чувствую, и мы идем. Вы поняли, о чем я говорю? Если у вас что-то тяжелое на сердце, если у вас тяжесть обиды, вставайте, будем молиться. Если у вас тяжесть разочарования, правильно играешь, продолжай. Господь Саваоф, выйди на эту песню потом. А если прославление может быть с нами, пусть оно будет с нами. Давайте поднимемся и помолимся. Что отяжеляет вас? Что привязывает вас сегодня к этой земле? Возможно, вы уже укоренились в какую-то мысль. Эта мысль не дает вам покоя. Она явно идет вразрез с Божьим послушанием.
Возможно, обида, она уже так проросла, как метастазы раковые. Возможно, вы себе придумали любовь. Вам очень хочется замуж или жениться. И Бог тихо-тихо, нежно-нежно шепчет: это не то, что сделает тебя счастливым. А эти мысли, они бегают: нет, мне уже возраст, мне пора, да и рожать бы. А тихое-тихое веяние где-то внутри, тихонько, еле заметно, не постукивая в раму оконную: услышь меня, а нежно, не нагружая своим присутствием. Но вы чувствуете, что нет, надо прислушаться. Это время молиться, время каяться, время снять с себя эти оковы, запятнывающий грех, запачканную, тяжелую в кусках грязи одежду, убелить сердце, очистить разум, вновь вернуть эту способность слышать тихое веяние ветра, чтобы депрессия, как у Илии, не лишила нас будущего, чтобы несбыточные ожидания, я столько лет жду, не оторвали нас от Бога. И чтобы любовь к миру, к греху, к материальному не привязала нас к этому соленому столбу. Мы можем иметь все, но ничто не управляет нами. Мы можем иметь деньги, но они не наши господа. Мы можем быть во всем изобилие, но это все не то, что делает нас счастливыми, потому что богатый не тот, у кого много, а тот, кто доволен. Вот это довольство,